Андрей, привет! Я наконец-то созрела записать тебе отзыв. Прошла неделя с нашей консультации, уже вполне можно говорить о результатах. Ну, наверное, для тех, кто будет смотреть этот отзыв, кроме тебя, вкратце расскажу, с чем приходила. Меня зовут Яна, мне 34 года, я живу и работаю в Москве, но у меня есть квартира в Туле. В этой квартире живет моя мама. Вот, и, так получилось, что уже, ну, скажем так, не в первый раз ремонт в этой квартире немножко затянулся. Ну, в частности, затянулся он потому, что мебель нам никак не могут сделать. Вот, подобная ситуация уже была на самом деле несколько лет назад. Вот, и, соответственно, я пришла с запросом, что вот, как так, почему все такие вот, бестолковые, неорганизованные, почему люди не выполняют своих обещаний. В общем, меня очень сильно злила вся эта ситуация с мебелью, что она как-то все очень долго делается, а когда там было сделано, сделано не то в итоге. В общем, очень сильно меня все это прям вот не то что злило, а прям бесило. Я закипала вообще от одной мысли, что нужно там писать, звонить мебельщику, договариваться там с ним, спрашивать, когда будут там какие-то сроки, суммы известны. В принципе, это далеко не первая моя консультация. Я уже несколько лет, работала с психологом, знаю технику радикального прощения, которую, собственно, ты со мной проводил. Поэтому я, ну, плюс-минус понимала, что мы с тобой будем делать, и даже догадывалась, куда меня вот это вот мой запрос может вывести, так как, ну, я прекрасно понимаю, что проблема на самом деле не в мебели, проблема где-то там в моем восприятии этой ситуации. И, скорее всего, это какая-то, ситуация из прошлого, которая, ну, скажем так, где-то там глубоко во мне сидит. Собственно, когда я шла на консультацию к тебе, я понимала, что мы будем делать. Я даже примерно знала, вот в какую там детскую ситуацию меня может вынести. Но все пошло не по плану. Да, все пошло совершенно не так, вынесло меня совершенно не в те ситуации. Проблема оказалась совершенно не в том, в чем я думала. Консультация была очень глубокая. Ну, сейчас не буду рассказывать, что было. Я думаю, что пусть каждый из твоих следующих, клиентов сам проживет свои какие-то страхи, переживания. Консультация была очень глубокая, очень, сложная. Я благодарна тебе за то, что ты, ее провел, что ты не побоялся, ввести меня в такую глубину. Честно скажу, после нашей с тобой консультации меня еще какое-то время колбасило. То есть, ну, поднялось очень много, обид, претензий, каких-то таких, может быть, немножко подзабытых, таких, то есть они где-то там, конечно, жили, но как бы постоянно так, меня сильно не беспокоили. И получилось, что мое состояние еще несколько дней было такое, ну, беспокойная. То есть мне, с одной стороны, хотелось, как-то делиться своей любовью, своей радостью с людьми, но в то же время возникали периодически какие-то моменты, на которые хотела сказать: Господи, ну как же так вообще? Чем же вы думали? Куда же вы смотрели?» Еще это, конечно, немножко усугубилось тем, что на следующий день после нашей с тобой консультации я поехала к маме. И, соответственно, меня тоже там немножко подколбашивало. Но вот что я заметила, вот в эту вот поездку к маме, несмотря на то, что я была, ну, скажем так, не в самом спокойном своем состоянии, я могла ей вот прям четко сказать, что вот это мне не нравится, вот я так не хочу потому-то, потому-то. Раньше, ну, мне было сложно это говорить. То есть я иногда и говорила такие вещи, но не так часто, наверное, как стоило бы. А в эту поездку, несмотря на то, что я, поехала к ней всего на 2 дня, я прям вот ей, ну, четко могла какие-то моменты сказать, что: «Мама, извини, но вот это и вот это мне не нравится».
Вот. Ну, соответственно, от мамы я уже вернулась домой, уже дома успокоилась. Сейчас я в абсолютно ровном, прекрасном, доброжелательном состоянии. Ну, тут, конечно, сказываются еще там другие моменты, не только наша с тобой консультация. И я прекрасно понимаю, ну, что вот эта вот ситуация с мебелью, она вообще меня не беспокоит. Она отпустила меня тут же. То есть, сразу же после нашей консультации мне как-то стало настолько пофиг на эту мебель. То есть, ну, я приехала к маме, посмотрела, что там сделали. Ну, сделали не совсем то, что хотелось, ну, сделали и сделали. То есть, как бы я маме сказала, что: "Ну, мам, я вот, ну, к сожалению, не могу на это повлиять". Говорю: "Если хочешь, можем сделать там еще вот так вот и так". Вот. Ну, соответственно, мама там тоже какие-то свои действия предприняла со своей стороны, что меня безумно радует, потому что очень часто я замечаю, что она какие-то вещи перекладывает на меня. Вот сейчас она там сама какие-то моменты стала делать. Вот. И сегодня я абсолютно спокойно написала этому мебельщику, спросила, собственно, когда будет ну, окончательно все готово. Ну вот, и не чувствовала никакого вот этого вот состояния, что, блин, как он меня бесит, почему он не выполняет свои слова. Ну, то есть, та ситуация, с которой я пришла, меня не беспокоит вообще. Вот, соответственно, хочу еще раз тебя поблагодарить. Спасибо за, эту работу. Она действительно была вот для меня очень продуктивная, очень важная. Я рада тем, осознаниям, которые ко мне пришли. Я рада тому, что мы с тобой проработали. Вот. Ну, а всем, тем, кто в будущем к тебе придет, я, хочу пожелать, наверное, тоже каких-то осознаний, которые перевернут их жизнь. Ну, может быть, не перевернут, но поменяют точно. Я уверена, что, ну, действительно все будет круто. Если люди тебе доверятся, то они получат, гораздо больше, чем они ожидают. Все. Еще раз благодарю тебя от всего сердца. Пока-пока.